был проведен аудит предприятия и вынесены... Одна догана. Ну и догана была, и певни там недолики в работе. И ему дали, чтобы устранить эти недолики. Он это не, не сделал. Это была докладная за министра о том, что он не сделал. Плюс брались от управления, которое проводило контрольно-ревизионные действия. Плюс мы смотрим, наш, наш, наше подразделение отвечает за эффективность работы предприятий, наш департамент. И да, 16 год был, был, был хороший, грузопоток шел. Но первый квартал мы видим, падает, почти в три раза сократилась грузовая база, сократились доходы предприятия. Поэтому, поэтому мы, э, мы даем свои предложения за Ну, далее написали такое. Дальше принимают... Да, заступнику министра? Да, заступнику министру лавринь, Лавренику, Лавр... И дальше потом уже принимается кадровое решение. Кадровое решение оформляется... принимается... Умоваженном... Принимается державным секретарем, секретарем который отвечает за кадровую политику. Мы за Ирина! Мы за Ирина! Мы за Ирина! Мы за Ильдьевна.